И я надеюсь, что целый ряд общественных обсуждений в регионах они очень постараются хотя бы на наших чернивских, в том числе депутатов. Я очень внимательно слежу за тем, как они читают и комментируют э, те вопросы, которые предлагаются, каким образом э, они предлагают их принимать. Потому что тут есть очень интересные моменты, когда представители одной из партий э, выдвигают в порядок принятия документа только в парламенте, а уже по регламенту подает такой сложный вопрос, что даже очень интересно. Но, а если серьезно говорить, на самом деле... Я бы хотел через 365 дней обсудить эту тему еще раз. Потому что понять механизм, ну, я надеюсь, с точки зрения уже 10-15 лет опыта, что делается, у нас ничего серьезного не будет. То есть примут законы, на которые в лучшем случае э, не будут обращать внимания. в худшем случае те, которые начнут их пытаться реализовывать, просто надорвутся. Хотя бы приведем простой пример: предложение о всеобщей э, декларации имущества, огромное количество на, налоговых новаций, э, при том, что сама налоговая служба сейчас в стадии э, постоянной модернизации, непонятной для, для иногда для сотрудников этой службы. И ну, я вспоминаю, сколько, когда только декларацию о налогах вводили, и те группы, которые при, при, э, сдавали ее, э, какие были проблемы. А вот что будет, когда будет вся Украина сдавать, я не могу понять. Предприниматели, всех, с кем я знаком, они все спокойно к этому начали относиться. После того, как определенный процент информации показал, что обращать внимание на ну, не надо, то, то просто-напросто мы вернемся к огромной тени. Просто. К, а, мы в 90-х это проходили, мы вернемся опять к наличным отношениям, мы вернемся, а, будут новации, дорогие машины будут стоить недорого, официально. Я это... экономики. На сегодняшний день возрос в 2014 году экспорт нефтепродуктов из страны. Ну, То есть налоговая яма, налоговая четко может отследить. Другое дело хочет на это Знаете, делать, а когда хочет. правительство говорит, что мы наконец порвем с Кипром, это, конечно, весело. Вот если бы она сказала, что она превращает Украину в Кипр, это было, Это было бы, понятнее, бы намного да. бы понятнее. Когда говорят, что сокращают чиновничьи аппараты и, вы, и затраты на них, а потом смотрим, что огромное количество министерств увеличивается, если внимательно сейчас посмотреть на тот же самый бюджет, минусов очень мало, больше всюду плюсы идут. Ну, самое великолепное, конечно, Министерство внутренних дел, благодаря тому, что там и пограничники, и там еще целый ряд структур, там вообще разобраться очень тяжело, и у меня все очень интересует. Все хотят реформ, это понятно. Но почему у нас главные реформы становятся в милиции, и на нее надо огромные э, деньги тратить, а не, а не например, тратить на социальную сферу? И э, ну, Даже если вы хотите проводить серьезные вещи, заменяем льготы на адресную помощь, эту реформу понять можно. Они говорят много, но там, где ее провели, по крайней мере, эффективность ее была очень четко и доказана. Дальше, мы сейчас говорим о э, правах регионов. Вы знаете, я сейчас с удовольствием хочу опять послушать голову областного совета. Я его вчера по каналу Рада посмотрел, когда он начал читать, какие же права им дают. И в том числе, какие финансы разрешают распоряжаться. Потому что вот когда будет приниматься на сессии ближайший бюджет, можно будет взять калькулятор и посмотреть, что пришло, а что придется раздавать внизу. То есть мне такое ощущение, что после этой реформы финансовой будет э, э, местные бюджеты, станут очень сильно должны граждан, гражданам и станут крайними. Э, поэтому таких вот моментов очень много. Бизнес, я еще раз повторяю, он не сильно пострадает, потому что он, он уже имеет механизмы, он уйдет в тень, он не будет платить налоги, потому что если у нас с коррупцией так борется, как борется, в принципе я согласен с теми бизнесменами, которые говорят, я не заплачу налоги, я договорюсь или с налоговой, или с судом. Просто-напросто, если попадусь, но говорит, ну при наших системах законодательства и противоречиях и лакунах законодательства, которые существуют, в принципе даже сами налоговики не могут четко доказать, что бизнесмен не платит налоги. Поэтому мне кажется, что для бизнеса такого большого удара не будет. Будет удар для экономики. Исчезнут огромное количество поступлений. И государство, ну единственное, что оно может сделать... Я думаю, премьер-министр на это пойдет, мы это быстро почувствуем, то он включит печатный станок. Все. Не, ну это еще не включил. Включил, когда мы увидим сразу в течение двух-трех недель. Это, это был 93-94 год, когда включили печатный станок и курс доллара держали чуть-чуть, а вот э, цены пошли, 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 причем на местные украинские продукты.